хотела заснять, только что храпел. И так громко я первый раз слышу, чтоб Кузя храпел. В общем, прохрапелся. Пока я включала телефон, или он звук услышал. Первый раз слышу, чтоб Кузенька храпел. Храпуша моя сладкая. Сильно в сон, видимо, погрузился. Что это было вообще? Что это было? Папочка у меня тут лежит, пусечка. Храпулька моя. Ты моя храпулька, господи. Кузюлька, храпулька. Чё, милый котик? Ну вот, похрапел, теперь можно песенку попеть. Дай скажи, мама, я не храпел, я песенку пел. Нет, он был очень погрузился в сон, и такой, блин, храпушка был. И такой. Плюсочка моя любимая. Моя любимая плюсочка, да, вот такая любимая. Что такое, приснилось тебе, что ты так храпел, Кузя? Это же как медвежонок. О, прелесть моя. Ну, спи, спи. Спи, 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 мой сладкий, спи.